Говоритимемо з колегою моїм з журналістом громадського телебачення Євгеном Спіріним, але насправді ситуацію знаю дуже добре. Бо сам є переселенцем з Луганська, і от і сам багато писав. Ти про це привіт тобі до речі в ефірі. Привет. Звідки це все взялося? Як це розуміти? Давай ти почнеш говорити. А я відкрию один ну, з таких сайтів, який з'явився. Скільки я розумію, першим була э, така путінська настольна газета Комсомольська правда. Они запустили к Новому году флешмоб, в котором предлагали, назывался он там, родные, давайте все забудем, мы один народ, одна нация, мы должны помириться. Ну вот, так. Э, да, вот, собственно, выглядам. это так и выглядело. Два шарика для елочных игрушек и с наступающим родные. И ими же предлагалось устроить в соцсетях флешмоб, в котором каждый там украинец, русский должен написать, как они друг друга поздравляют и как все хорошо это выглядит. Это то, что первое попалось. Потом э, всякие мелкие сайты, там, собственно, в комментариях было еще, начали плодить такую же риторику о том, что все это несправедливо, нужно забыть все обиды. А информационные сайты разных порталов э, начали писать статьи на тему 2016 ⁇ год примирения соответственно. Ну это наступное, причем тут очень интересно обратиться даже на саму название BBC. Это ВВС. ВВС. Вести версия события. Ну вот в 2016 год примирения Украины и России. Да. И питания, в этих, але менее в этих бачимо... статьях очень много экспертов, которые объясняют, что в 2016 придется помириться и выхода другого нет. И все это выглядит очень странно. И это те самые, может быть, эксперты, которые до того же писали, чтобы замочить укропов. Э, э, дело в том, что один из таких ярких Моментов, которые вспоминаются, в Луганске группа студентов уже после оккупации издала совершенно инфернальный стих, который назывался Галиция, давай разводиться. Ну, то есть вы же определитесь, мы же вроде разводились, а теперь опять братья, и давайте брататься. Но вообще самое интересное, что ну, многие люди в Фейсбуке реагируют на мы не братья, мы не братья, но где вы увидели, что нас призывают брататься. А если. Помониторить э, паблики пророссийские, ну и там сепаратистские в частности. У них у ботов даже сменилась риторика. То есть теперь э, они не пишут укропы, смерть укропом, они пишут: Ну ладно, ребята, давайте, давайте как-то по-новому теперь пересмотрим. Ну, то есть еще полгода назад всех обещали сварить в котлах, теперь давайте уже по-новому пересмотрим. Сами э, пешуть и сами верят. В то, ну, что -то вроде это да, получается, да. Или у них ну, такая новая установка моральная, что типа им дали Но, Но... Mm -hmm. Але это странно. Установка, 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 але там конкретная людина вчера всех да. ненавидела, а сегодня готова снова всеми Одно из хороших мнений, которое на это отвечает, ну, на вопрос, зачем это делать, что это, скорее всего, нужно самим россиянам. Потому что градус накала и ненависти настолько велик, ну, то есть, если вы помните историю с врачом, который там убил пациента в больнице, mm -hmm. и люди писали, mm -hmm. правильно убил, так им этим пациентам. Настолько большой градус накала и ненависти в самом российском обществе, что они через ботов пытаются снизить то, чего добивался Life News, там последние полтора года, там, два. А, а вовсе это не для нас. Ну, а то, что у нас, это такую бурную реакцию вызвало. Но, с другой стороны, это все равно, что прийти к соседу, избить его до смерти, прострелить колено, занять его в ванну, а потом сказать, «Братан, ну все нормально, давай забудем и разойдемся». Ну, или даже не разойдемся, а я у тебя и буду в ванной купаться, но ты на меня не обижайся, на газа живет. Вот. Ну, это, в основном, очень важный аспект. При том, при и братании, нигде не говорится о том, что там, Мы уходим, Россия как бы, да. забирает руки от Донбасса а, или что-то Вот В том-то все -то. дело, что если бы они делали, как там Германия, например, после Второй мировой, ну, там признание вины, осознание, там публичный процесс, выплата репараций. Но нет же, тут просто давайте мы побратаемся, но мы при этом будем жить на вашей территории, вас там будут править непонятно какие люди, а про Крым вообще никто не вспоминает. Ну как, как будто так и надо. Ясное дело, что украинцы не хотят с этим брататься и после того, что произошло, никто уже не называет себя одним народом и вся эта історична мулька називають. От у нас є яскравий приклад сайт Віаванру. Один народ, одна історія, суть проста, дві колонки. Одна в кольорах російського прапора, інша в українського. І от так і звається: від росіян, від українців, Причому від росіян 9800, від українців 300. Ну і більшість цих повідомлень а причем... том, як то нужно міритися і мочити англосаксів. Це є одне от перше, яке трапляється. Ну, это же э, отсылка Обама, ЧМО и все остальное, понимаешь? То есть кто виноват? Виноват не Путин и не российская армия, а виноваты рептилоиды, которые захватили, давайте объединяться и против них бороться. Ура, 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 все мы братья. Ну, я, я думаю, что из этих трех 127... Ну, в кто-то Три из них боты, которые, три тысячи, я имею в виду, которые угу, просто угу, угу. с фейковых аккаунтов все это пишут. Но по правде все равно же есть какой-то процент людей, которые считают, что мы там братья и одна нация все равно. Ну, я думаю, их очень мало, но они есть. вон и... ну, они есть, и, может быть, и не так мало. Хороший пример, о котором я говорил. В Свердловске, который казаки захватили, должны были пройти выборы, ну, местные, там, среди местных депутатов. Типа депутатов. И к ним готовились три месяца. Были листовки на каждом столбе. Люди хотели доказать, наконец-то заживем без этих укропов. Потом была встреча в Париже. Ну, решили никакие выборы не проводить. Через день исчезла вся агитация. Все газеты перестали писать про выборы. И ни один человек не вспомнил, что выборы должны быть. То есть все сделали вид, что никаких выборов и не было. Ну, вот тут... Как-то, наверное, расчет именно на это. Ну, вот вчера котлы, мочи, укроп, каси, а завтра мы братья, и все такие да, мы братья. Мне кажется, это даже на россиян не влияет. Потому что... Тоді вже будемо якось закруглятися. Як довго може тривати ця хвиля? Очевидно, до якихось нових вказівок, до, до нових рознарядок. Ну, тут важно обратить внимание, что, несмотря на давайте брататься, никакого речи о равенстве нет. То есть они всегда пишут. мы братья, вы наши братья, а мы великая Русь. Ну, то есть такое шовинистическое братание, как будто мы какой-то брат неполноценный, которого надо принимать. Ну, то есть они не говорят, мы равны, они говорят, вы там немного пониже, но все-таки наши. Поэтому я думаю, что ничего нового в этом нет, просто все так привыкли к, к, к ненавистнической риторике, что это сейчас звучит как издевательство. Ну, вот это именно призыв к самому братанию. Поэтому я думаю, что Ничего, ничего нового как бы, в этом нет такого я тебе дуже дякую евген спирин нагадую журналист Громадского.